Кто ж не мав в детстве велосипед? Это чи не первый транспортный засіб, яким мы переборкуємо? Любов до вітру, швидкості, свободи настільки вабить, що зовсім не звертаєш увагу на розбиті коліна та лікті. Та й дорослим велосипед часто стає у пригоді, наприклад, щоб виїхати за місто чи уникнути сумнозвісних київських корків. Як живеться нині велосипедистам, і до чого слід готуватися тим, хто лише збирається осідлати металевого коня. Розпитаємо сьогодні учасника київського велоруху Андрія Новошинського. Доброго вам ранку. Доброе утро. Скажите, пожалуйста, вы до нас сегодня на велосипеде приехали? Нет, я сегодня не приехал на велосипеде. Это потому что после выходных, которые я провел на велосипеде, нужно от велосипеда иногда отдыхать. А вы, в целом, в жизни постоянно пользуетесь велосипедом? Вот, например, если человек работает в офисе и она ходит в костюме, то как ей ездить? На велосипеде? Ну, на самом деле, э, в Киеве сложно в костюме ездить на велосипеде. Но многие люди, у которых офисы приспособлены к велосипеду, и к людям, сотрудникам, которые ездят на велосипеде, э, люди могут ездить э, в спортивной одежде на работу, там уже переодеваться, оставлять свой велосипед, э, принимать душ, и дальше в костюме уже выходить на свою работу. А в чем вы ездите? Я тоже езжу, я не всегда езжу на работу на велосипеде, но когда у меня получается и есть возможность, я тоже езжу в спортивной одежде на велосипеде на работу, там уже переодеваюсь и уже в одежде, в которой на работе, я уже нахожусь на работе. А что для вас взагали велосипед? Это хобби, это сенс життя? Это здоровый способ життя? Велосипед для меня это все, то есть а и хобби и э, ведение здорового образа жизни и средства передвижения то есть у каждого человека м -м, я считаю должно быть какое то хобби и должно быть какое то увлечение и велосипед это не самое худшее увлечение которое может увлекаться человек то есть э, мне очень нравится э, например путешествовать с велосипедом Велосипед, как а, средство передвижения, очень универсальное, мобильное. То есть можно быстро, когда спешишь куда-то и зная, что есть пробки в городе, можно очень быстро а, приехать в другую часть города. А, наверное, даже можно, если есть пробки на дорогах, а, то можно приехать а, быстрее даже, чем такси. И сколько устраивает ваше такое життя? Уже? Ну, я первый раз а, собрал свой велосипед. Я его практически сам собрал а, с помощью друга. Uh, Которий uh, вже більше і мав опит із на да, велосипеді. Я з дві тисячі шостого каждый год вот, езжу на велосипеде, велосипеді, постоянно делаю это регулярно. Як живеться українському велосипедистові? Ні, певно, це питання зайве. Ось так виглядають розрекламовані київські володоріжки, за високі бордюри пошкоджене покриття. У деяких місцях проєктанти і будівельники просто відтяли шматок тротуару чи дороги. Між тим столична влада рапортує про створення володоріжок. Де їх краще встановлювати? Як вони виглядатимуть взагалі? Ну на самом ділі велосипедні дорожки можна строїть. с учетом пожеланий велосипедистов. То есть, наверное, основное пожелание и чего бы хотелось бы от местных властей, чтобы они или люди, которые ответственны за построение велоинфраструктуры и велосипедных дорожек в целом, это делали сообща. То есть только люди, которые ездят на велосипедах, только люди, которые знают, как сложно и непросто по киевским дорогам передвигаться велосипедистам, а могут дать какие-то конкретные рекомендации, которые можно применить. То есть эти рекомендации можно применить для уже власти и для того, чтобы построить нормальные, хорошие, удобные, качественные велосипедные а дорожки. Отдых? Конкретные места просто эти места уже надо уже учитывать по ситуации. То есть, э, возможно, где-то э, можно обойтись разметкой крайней правой части дороги. То есть, где-то, э, возможно, надо, если позволяют места, э, эту велосипедную дорожку с нуля построить. То есть... А кто их охоронят? Ну, на самом деле... Э... Это уже зависит. Все велосипедные дорожки охранять невозможно. Не поставишь постовых, которые будут охранять все велосипедные дорожки. Это уже зависит от общества, от людей, которые, чтобы, чтобы люди, ну, в общем. Ну, чтобы чтобы вандализма никакого не было, это все зависит от нашего общества и сознательности людей. Добрый, скажите, пожалуйста, на вашу думку, как можно захочувать громадян пересесть на велосипед? Ну, сама, самая большая мотивация людей пересаживаться на транспорт, это самосознание. То есть, у людей в сознании должно откладываться то, что велосипед – это экологически чистый транспорт. Это удобно, это здорово, это хорошо. И все цивилизованные страны э, уже давным-давно пересели на велосипеды и предпочтительно предпочитают э, на небольшие расстояния ездить э, по городу. То есть это такие э, города, как, например, э, Амстердам. Доброе. А готовят до этого украинцы? А украинцы, судя по тенденциям развития велосипедного движения, к этому готовы. Но чтобы было сопоставимо рост количества велосипедистов и инфраструктуры. То есть инфраструктура велосипедная пока что не успевает за ростом количества велосипедистов. То есть, э, те велосипедисты, которые сейчас есть, которые ездят, которые катаются, э, которые ездят на работу, э, им сейчас не очень удобно ездить на той велосипедной или по той велосипедной инфраструктуре, которая сейчас есть. Наибольшая проблема, с которой стыкалась? Э, самая большая проблема это отношение водителям к велосипедисту. То есть э, выезжать на дорогу, особенно оживленную дорогу, на самом деле опасно. То есть, по потому что это объясняется тем, что водители очень часто сигналят. Честно говоря, я даже не понимаю, почему они сигналят. То есть, постоянно как-то пытаются прижать к бордюру. Еще с... В местах, Ну, в больших местах это больше проявляется, потому что концентрация автомобилистов больше. В маленьких городах тоже велось, автомобилисты себя ведут ну, частенько некорректно. То есть... А вы часто подорожуете? Да. Какое а... место в Украине наибезопаснейшее? Ну, наверное, самые безопасные это маленькие города, где не настолько оживленный транспорт. Но это не объясняется тем, что у них есть какая-то э, примечательная велосипедная инфраструктура или она просто развита, а тем, что там просто менее оживленный транспорт, и велосипедисту есть э, больше места, где можно проехать. Ну вот и как часто вы? подорожуете? часто езжу особенно люблю э, поездки э, в западную Украину э, по Карпатам люблю ездить э, по маленьким городкам красивым где красивая архитектура то есть и самая большая проблема с которой я сталкиваюсь это перевозка велосипеда потому что э, в поезде даже в поезде проблематично иногда просто перевозить велосипед а я уже не говорю про автобусы маршрутки это вообще целая проблема и наверное это проблема обознанности законодательства перевоз... людей, которые занимаются перевозками, и вообще просто отношение к велосипедистам в целом. Как вы думаете, что далеко той час, когда наши можновладцы будут пересуватися на работу на велосипеде? Думаю, да. Общество, наверное, еще не готово к тому, чтобы... Вот, люди, которые занимают какие-то должности, а ездили на велосипеде. Потому что, когда люди вот такие вот, такого ранга начнут ездить на велосипеде, это будет хорошим показателем того, что велосипедная инфраструктура очень удобная, очень хорошая, и с ней никаких проблем нет. И, а сейчас, в ближайшем будущем, если среди таких людей не будут фанатов велоспорта, фанатов а, велосипеда, То напевно, такого в будущем не предвидеться. Я дякую вам за розмову. Гарного вам дня! Це був учасник київського велоруху Андрій Новошинський. Пропозиції щодо інших тем очікуємо за нашою електронною адресою. А тепер пропоную вам взятися за майстрування. Чого навчить нас сьогодні Олесь Чередниченко, дізнайтесь просто зараз.